Гильди, иди к нам. Присядь. Прости. Можно поговорить с Мимиром? Не знаю, что ждет нас завтра, но если эта ночь станет последней, я не хочу провести ее в ненависти и злости. Расскажешь мне глупую историю? С огромным удовольствием. Я бы лучше станцевал, но, боюсь, потерял темп. И со всем уважением, мои истории не глупые. Они у тебя все такие, Мимир. Никогда не мог с тобой спорить. Можно мне тут поспать? Усмири свой разум. Не могу. Давай я расскажу историю. Если я засну, да расскажешь ее завтра? Конечно. Ну, закрой глаза. Жил-был старик. Он рубил дрова для всей деревни. Каждый вечер он нагружал себе на спину бревна и разносил их жителям. Бревна были тяжелые, а старик становился все слабее. И однажды он бросил бревна, не в силах больше их нести. И призвал смерть прийти к нему. И когда смерть пришла, он
Фэй единственная понимала мое изысканное чувство юмора. Толковая была женщина. Жаль, только в мужиках не разбиралась. Она была особенная. Она хотела защищать людей. Она была здесь. Она предвидела каждый наш шаг. Она словно всегда была с нами. Наблюдала за нами. Вела нас домой. Просьба тебя расстроила? Смерть – это часть жизни, любимый. Я хочу быть готова, когда придет мое время. Для нас, смертных, это обычное дело. Я рада, что мы готовимся вместе. Ты молчишь. Мне нечего сказать. Ну, скажи хоть что-то. Мне нравится твой голос. Костер. Я бы выбрал другое погребение. Да? В стране для любимых строить гробницы. Ты бы хотел, чтобы я вечность провела под землей? Чтобы ты была рядом. Как мило. Мое истлевшее тело тебя бы успокаивало. Ты же пытался изменить судьбу, разве нет? Это не то же самое. Обстоятельства иные, но цель та же. Ты готовишься к будущему. Что наступит еще не скоро. Когда этот день придет, я хочу быть уверена, что вы справитесь. И ты, и наш сын. Мы связаны навеки, Кратос. Ты всегда будешь частью меня. Я всегда буду частью тебя. И когда тебя не станет, она тоже умрет. Фэй, такая утрата. Нет. Кульминация любви — это скорбь. Но мы любим, несмотря ни на что. Мы миримся с неизбежным. Как погаснет костер, и ты соберешь мой прах, развей его с самой высокой из вершин. Сделай это ради меня.
Кто глубоко скорбит, тот истово любил. Открой свое сердце миру, как открыл его мне, и ты поймешь, что есть множество причин жить в нем. Что такое? Нам пора. Я подожду снаружи, отец. Сэр. Пойти с вами в бой, госпожа. Я тоже. Но я не госпожа вам. Мы сестры. Ты готов? Да. Я возглавлю войско. Для нас будет честью сражаться под вашим началом. Да, брат. Я буду рядом. Ну, каков приказ? Идем к храму. А кость еще лучше. Ух ты, какие злющие клинки! Одина рядом с этим просто палочка! А мальчонки? Такой маленький, а бьет больно. Знаешь, что хочешь? Сейчас будет магия. Иди, покрасуйся. В бою она будет смотреться лучше.
Шикарно! Подходит. Сейчас повеселимся. Ай, о чем я думала? Все у вас в порядке с броней. Победите, остальное не важно. Спасибо. Видела Синдри? Да. У него сейчас не лучшие времена. Как у всех нас. Мне жаль, Лунда. Я знаю, вы с Броком. Обещайте мне, что вы убьете Одина. Обещайте, что в любом случае ему это с рук не сойдет. Ни за что. Хорошо. Я буду крайне вам признательна, если в процессе вы понаделаете в Одине лишних дырок. Да побольше. А вы не хотите закупить припасы перед боем? Генерал. Спасибо. Генерал. Генерал. Командир. Спасибо, дро. Генерал. Я бежал в эти земли от своего прошлого за новой жизнью. Но хватит прятаться. Я не хочу этой войны. Довольно страданий. Не пророчество привело нас сюда. И битву оно не выиграет. Войны выигрывают те, кто готов пожертвовать всем. Если такова цена отмщения, так тому и быть. Один слишком многое у нас отнял. Довольно мирам страдать. Любой ценой. Пора положить этому конец. Если нужно уйти в сияние славы, чтобы в нем сгорел Один, я уйду. С широкой улыбкой на лице. За Брока. Thank you.
Готовьтесь. Если Один пойдет на Нифльхейм... Хотят остановить Рагнарёк. Надо отключить машины. Не лучшее начало. Подождите. Инви, времени нет. Я знаю. Подождите. Ингрид! Ну? У нас полно дел. Вы трое, за ним. Атрей. Фрея, со мной. Прикрывайте. Мы к машинам.